Как разобрать узел вот этот вот маятника на велосипеде Samic PK20 Mini. Тут у нас держится железо на железе, никаких подшипников, ничего, пластмассовых втулок. Это заходит сюда, это заходит сюда. Сюда закручивается вот такая штука. Все, вот так вот. Вот это вот все надо смазать, и будет отлично. Если скрипит, стучит при отбитии передняя вилка, что делаем? Разобрали переднюю вилку, вытащили штаны, или как оно правильно называется. Смотрим втулки. У меня вот уже трещина. То ли была, то ли сделал. С этой стороны нормально. Пыльник не стал снимать. В чем причина стука при отскоке? Вот она пружина. С одной, со второй стороны втулки. Посередине эластомер какой-то. Два болта, которые держат. Вот что у нас было вот здесь вот. Видно, да? А вот второе. То есть все. Ей хана. Это вот это с нее же. Сюда будем ставить ниппеля от машин. Берем обычный автомобильный ниппель, отрезаем от него вот эту вот часть и ставим вот сюда. Вот они и нам, новые демпферные резинки. Годик как минимум проходит. Ну а там, если что, поменяем. Пружины с втулками почти абсолютно сухие. Где-то вот на кончике так мазнули. А так, ну, я думаю, пожалели. Сейчас сюда запихаю смазки. Советую всем, которые для пластика, ну, для вот таких вот деталей, которые не разъедает. Но у меня типа литого, не литого, не знаю, красная для подшипников. Думаю, хуже не будет. Навряд ли она, ну, сильно быстро разъест. Скорее эти вот втулки мои рассыпятся. И вообще велосипед, наверное, рассыпется быстрее. Вот так вот намазал. Вот такая вот смазочка у меня. Водостойкая. Ну, супер. Ну, хуже не будет, думаю. Сейчас будем пихать. Самое главное, это потом болтами туда засовываем и попадать болтами. И самый главный вопрос, как попасть. Ой. В общем, болтом вот в эту вот резьбу. Соответственно, сверху пихаем, снизу залазим и аккуратненько болт направляем. Можно, конечно, велосипед перевернуть, пытаться, ну, сверху будет удобнее, но мне некуда, как я его переверну, на что я его поставлю. Ставим велосипед вот так вот и снизу аккуратненько. Оу, упал. Ну да ладно, я уже закрутил, в общем. Попадать надо вот, ну, крутите покуда крутится, потому что вот здесь вот он до конца резьбы дойдет, и все. Ну, там резьбы совсем чуть-чуть. Ну и собираем и ездим, наслаждаемся.